Если часто кашляешь дома, возможно, проблема не в простуде, а в сухом воздухе. Когда воздух пересушен, появляется кашель, першение в горле и дискомфорт. Этот компактный увлажнитель помогает быстро исправить ситуацию. Он работает тихо, мягко насыщает воздух влагой и делает дыхание более комфортным. Можно добавить водорастворимое ароматическое масло, и устройство будет работать как аромадиффузор, наполняя комнату приятным ароматом. А мягкая подсветка создает уют и делает его стильным ночником для дома, офиса или даже автомобиля. Заказать можно на Озон ВБ. Артикулы в описании.